Вот так я рахую я думаю, что все-таки Днепромот не повезло, то что у них сейчас такой график, что я бы не позавидовал никому, особенно Мирон Богдановичу и его команде, потому что они сейчас играют на три фронта. Поверьте, это очень тяжело играть со второго на третье, с третьего на четвертый. Тем более, у них огромнейший шанс есть пройти в финал в Лиге от чистого сердца желаю, мы всей командой будем честно болеть, крутить дули, как говорится, в хорошем смысле слова, чтобы они вышли в финал. И, возможно, в финале, опять же, вы привезли этот кубок УЕФА на Украину. Ну, а это, ну, это футбол. Я понимал, что Мирону Ватановичу придется делать какую-то ротацию, поэтому нам, конечно, намного легче. Мы работаем в недельном цикле. Ребята поначалу, видно было, где-то нервничали немножко, но потом все нормально. Самое важное, что мы победили, я очень рад за своих ребят, благодарен им. Мы продолжаем борьбу за то место, которое даст право нам тоже выступать в Лиге Европы. Осталось три тура, дай бог, чтобы мы на таком же уровне провели последние три тура.